И всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня мы играем в равную игру, да, трошечки сыграем в равную игру. Думаю, две каточки, три каточки. Увидим, как что пойдет. Да, даже не получилось записать. Ого, какой противный, мен... какие противные сильный состав. Да, Геометридаж не получается, ребятки, моя записать того, что я Не можу пройти четвертий левел. І я просто не бачу смисла далі знімати Гіометри Деш, ну я не можу пройти третій левел. Ну, це просто будуть ролик. І якщо ви хочете, то це буде ролик, де я просто питаюсь його пройти, ну я в житті його ніколи не пройду. Да, в Фіфу, якщо що, я грати не вмію. Ну, це би так кажу. Хочу за златана. Отакий От состав у мене. Хочу за златана Ібрагімовича забити дальній удар. Прям плюшечку. Так, де Ібрагімович? Ой, це на точність удар. імба. Так, да, ну понятно, що... Це не суперник, це просто така розминочка. І... Да ну боже, що ж ти? Далі треба бить! О! Ай-яй-яй! Я хорошо летила. Сын твари. Ай-яй, достал. Короче, зараз забью гол, чтобы точно уже победа была в кармане. Ну, постараюсь забыть все. Угу. так все. Дальше тупо будем играть. А это це... нифига себе удивил. Какая у нее рабочая. Ой-ой-ой. Вот вся красота. Просто чекайте. И просто... Пам. Вообще красота. Считается, было красиво. Блин. Страфна. Имба. Мусиала, Влахович, Берн. Нет. Ну, нафиг, да боже, я. 2-0, 2-0, 2-0, 2-0. 20? Да, в раную игру вообще не играю я, только вайс атаку. Ну як? Играю, заходжу. Каточку сыграю и вийшов. Ну интересно, в FIFA нема вообще играть. Чекайте, що в злата на во рту. Все шо такое. Видите? Вот. Там де нос, рот, во там чекайте, що у него за... Что то за параша у нее? Ой, боже, златом, что ты делаешь? А тут для мастера ракурс. Чекай это. Просто пам поклал. Девяточку ел. Вот опять. А ну златом давай. Хэт-трик почему. Ой-ой-ой, на злато она сейчас навесить Вин же там метр девяносто. А да, де Вин? А да, Златан? она не Кутовый. Наклей. На нафиг. Плюшка. Какие там, четыре же? Ну, конечно, против меня игра идут. блин. Красота. Ну, и, как всегда, вопросик, ребятки. Надо задать. Э, кто ваш любимый футболист? Ай-яй-яй, позор себе. У меня Неймар. Кто? я думаю, в Кость в в Кость обнал. Ну, и Ямаль может. Ну, конечно, Байлинг, МПП еще класснее, что ж. со ну, это все им бои футболисты, но... Ой, хороший буду. Да ну, блин, ну зачем ты? Ну, бля, помешал инвалид. Давай, закручивай в 9. Да ну, блин, что ж ты так резко бежишь? Да, каточка быстро, конечно, прошла. 7 минут здесь она будет идти, да? Да. Ну, серьезно. А. -а, -а. Ого. Точность. Это выше всего. Последний удар в все цю... матч. Ой, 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 просто. Я аж замовк. Надо порыдовать его еще из... О, боже, там, блин, не дотянуло до девяточки. Но там удар просто... Там просто... Там... Последний гол Ибрагимов. Ой-ой-ой, какой -ой, ракурс хороший. Чья то Ай, не, на хороший ракурс. Ну, там точно на девятка, ну, подняла вот, дуже офигенно. Ну, покажи. Ой, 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 боже, какой ракурс хороший. Дивите, ну, далеко она. Нет, это вообще не девятка, даже на ней не пахнет. Ладно, красота, красота. Что, еще одну поехали? Дитин. Да, на миник не изважает <laughs> удары. Ой, удары. На миник не изважает уваги того, что, ну, это просто ошибка молодости. Я, еще в детстве создавал этот аккаунт на бэрбуку просто. Ой, какие жесткие против меня состав Это просто... Он меня порвает. Ой-ой-ой, ого, 103, 106. Так нифига себе ворота. Ой, ема. Так, а состав торили, Воротарю, то мой, я думаю, из уже. Ну, кстати, кто? Знает. Ладно, я думаю, это последняя каточка. Так, давайте на точность. Да чё ж ты так слабо лупишь? Красотуля ты. Да, Ибра. Да, Ибрагимович, ну куда ж ты забить, иди сюда. Ибрагимович, ко мне. Ну, с этой дуже близко, не. Ну, вот да, здесь вот от. Что я сделал? Блин. Вот блин, вот блин, блинский. Да, боже, який точный удар, Точно 100 и 100. Какие удары, если шоу в злато, на 152, наверное. Боже, яка плюшка. Ну, это очень далеко, конечно, было реально. Ну, это далеко. Просто и так быстро начали идти там камеры, на ну. боже, я в шоке. Так, ребятки, сейчас надо... Да. Дубней, ассисты, пам-пам, все падло ну, это вот кончено помешало мне. Да, Златан, конечно, забываю про себя. Ну, я думаю, ради всего, ребятки, можно и лайкоську лепать. Златан, так я кладаю просто. Не, не, не знаю. Что у нас 1-0, да? И то пушечка просто такая. Ой-ой-ой, какие моменты. А яй, а что там, блин? Мимо, да? Ладно. Что у меня по игрочкам нормально? защитники вообще. О, дождик пошел. Красотулька. Ой, зачем я пас отдал? Сейчас трошки, блещи, блещи, блещи. А ты не вот так? На нафиг, уй, уй, уй! <свист> не, я буду за златана быть и быть. Ой, монопинг 130 был. Давай, надо мяч убирать. Лучше. Давай. Забыть, златан, красиво, сделай. Просто вот так, да, пам. Просто нема шансов для вратаря. Просто мой шансов. Там вроде даже и и не Просто... Та не, ну там точно на девятка давай надо щетки красивые забыть ну хотя бы постараться штрафна не товарищи судьи фифа мобайлы и товарищи судьи вообще дружить дружит не знаю что делаю Я не розумію, що він кладать? Це, це больний на голову нафіг тип. Чом він, коли я проти друзів один на один граю, що він таке не кладе? Злата на вс. Пам-пам-пам, убрав і. А був би гол? тут понятно. Вы понимаете, если там бы был Я Какая-то девятка была. Нет, я должен сейчас забыть. Она уже ломка. Так, златом. Дай мне златом. Просто... Ой, хороший. Ой-ой-ой. Ну, это можно давать вечно, на эти голы просто. Блін. Я думаю, ще один постаратися можна забити. Там просто тип в шоке, який про... Если це не бот і грає проти мене. Це тип просто такий в шоке думає, Проти кого я попався маю. Ой, не-не-не, він же ж в право ноги вроді так, що по право. Ой, сейчас буде чувство хороший гол. Ай-яй-яй. Чувство моє ну погане. Почувствуй. инвалид. Ладно, ребятки, ролик подошел к концу. Всем удачи, всем покидывал. Завтра, я думаю, еще встретимся. Все, всем пока. До завтра. Спокойной ночи.